видео в ТикТок. Все ее движения на стиле, на ней джинсы скини. Ее хобби фитнес, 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 фит-фит. Ежедневно фитнес, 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 фитнес. Она любит фитнес, она в норме, тело трансформер, выглядим в форме. Нагибается покорно, кожей как пор, и тело трансформер. Она зависает в спортзале, выпускает негатив за день. Оценил ее официально, обжигает